День единства народа Казахстана отмечают в Петропавловске на центральной площади. Здесь собрались представители разных национальностей. Сегодня каждый желает дружному Казахстану мира и процветания. Дорогие казахстанцы, поздравляю вас с самым светлым и добрым праздником Днем единства народов Казахстана. Праздником дружбы, взаимопонимания и согласия. Желаю всем казахстанцам в этот солнечный майский день здоровья, благополучия, мира и процветания. Мы разные, но мы равные. Все народы, все этносы нашей великой Родины живут под одним большим и дружным шанераком. Мира нам, процветания, свети мой Казахстан! Мчится конь по рыжей степи, и орел парит один. Радует жителей и гостей города не только солнечная погода, но и насыщенная праздничная программа. Песни разных этносов заполняют центральную площадь, народные танцы приковывают взгляды гостей. Пока у сцены кто-то пускается в пляс вместе с артистами, в соседней юрте проверяют свою ловкость и меткость. Дмитрий Грищенко сегодня вспомнил школьные годы, подкидывая осыки. У нас очень развита была эта игра в школе. Мы на переменах сразу же вылетали в коридор и на подоконниках играли постоянно асыки. Это очень азартная игра, такая очень интересная игра. Национальности все, чтобы были сплоченные, дружили. Поэтому с праздником! Покачаться на Алтыбакане, сыграть в партию шахмат или полакомиться горячим пловом. Развлечений в праздник мира и дружбы подготовили достаточно. С самого порога вот в таких юртах чувствуется национальный колорит. Рукодельницы вырезают орнаменты, гости рассматривают национальные атрибуты. Здесь и русские матрешки, ложки, расписной самовар, и казахские кисе, и войлочная юрта. День всенародного единства, праздник дружбы и согласия. Петропавловцы и гости города отметили на славу. Поздравляю всех североказахстанцев с праздником весны, с праздником 1 мая, здоровья, счастья. Настроение очень хорошее, я счастлива, я рада, что такой праздник есть. Хорошее впечатление от праздника, рада, что пришли. Всем казахстанцам желаю процветания, мира, добра, согласия, чтобы все жили в единстве и были счастливы.